Yesterday, in 8th verse of Manakshiksha, it was said that Giridhari will bestow the brilliant nectarian love of God. Yeah. And I am a little bit surprised because it is said that Krishna, that he is not a container of love. He takes love. And Radhika is giving love. And Ashraya, she can give the love to Krishna. But Krishna cannot give. Can you explain why Giridhari Krishna, why he can bestow this brilliant prema rasa? Я спросила по поводу... Giridhari means with Govardhan. Я спросила, почему Кришна может наградить према, ведь Радика награждает. И Гиридхари — это тот, кто держит Говардхан. When my woman senses and вот это чувство. Increase, а Вардхана — тот, кто увеличивает. Тот, кто увеличивает чувства. When my spiritual senses awake, and it desire for developing. Когда мои духовные чувства пробуждаются, и у меня есть желание их развивать. No, because the material thing is in the control hand of Krishna and soul also. So when we come in the soul consciousness, and my material desires going down, and his spiritual senses are growing. That is meaning of Giridhari Govardhan. Что значит имя Гиридхари? Кришна, он владеет всем, он создал все, и также он владеет душой, как бы, да, он отвечает за душу. И когда у нас пробуждаются духовные желания, Кришна их еще больше усиливает. Поэтому его называют Гиридхари, да, потому что он Говардхан, он тот, кто увеличивает го, чувства духовные. The meaning, the word's meaning is the one, na, that the Giridhari means Krishna. But here the Giridhari means come Govardhan, the senses, when the desire to improve my spiritual senses, when material senses desire is finished, and its spiritual sense of desire is awake in other side. So that he helps. В этом стихе Кришна недаром назван Гиридхари. То есть Гиридхари — тот, кто поднял Говардхан. И Кришна, он может сделать так, да, что наши, поднять наши духовные желания, когда наши материальные желания как бы уходят, да, на второй план, да, ну, отходят вообще, то Кришна может поднять, да, сделать го Вардхану. Understand? Clear? Yes, yes, now it's much more clear. Это я спросила вчера по поводу вчерашнего стиха, как что Кришна может наградить премой. То есть обычно Радика награждает премой. Но Гурудев говорит, что там не Кришна говорится, а именно Гиридхари. Да, и значение имени Гиридхари. Okay. Today maybe we can continue to read Radharasa Sudanidhi fourth verse. Last Saturday Kripa Sindhu Evacha Patitanam Pavanibhu Radha Meri Swamini Mai Radhe Ko Das Janam Janam Mohadijiyo Sri Vrindavan Ko Vas. Yes. Read. Suniti, come also. Last time we read just four lines, Gurudev. Do you remember? You explained about how Krishna is submissive, subdued. Yeah. And for two hours you told us about how he is subdued, how he is submissive to the love. That.
That is the beauty. That makes supreme to you. That is the supremacy. Yes, nobody knows that. He is supreme because of this. Мы в прошлый раз только четыре строчки успели перевести. Гурудев прочитал только четыре строчки, и в особенности слово то, что Кришна подчиненный, да, любви. И Гурудев говорит сейчас, что Кришну делает верховной личностью Бога то, что он всегда подчинен, в подчиненном положении любви находится. Yes. Yeah. Пожалуйста, выключите, Кришне, кстати, микрофоны. Вопрос? Вот сейчас тут у нас помехи. Да, да. Это Question. Значит, что Рада, она сильнее, чем он, если он подчиненный, если она творит с ним, да? Ну, я правильно понимаю? Radha Govinda Prabhu is asking, does it mean that Radhika is more powerful? She is much more powerful than she can do anything with Krishna, what she likes. See, not like that. Powerful, can you repeat, please? Powerful is Krishna. And his power, he control whole universe. He is powerful. Прерывается звук. Кришна контролирует. Он, Кришна могущественен. Он контролирует все, все вселенные. But in whole world, nobody love like Krishna to him. That love is very powerful in Radha. That is the sweetness of Radha. Unconditional. Krishna say 8 times you have to walk. If you walk 8 steps, then I will come to 16 steps to you. There is a condition, you have to do it. Then he will think to go. But Radhika, unconditional. Но существует что-то больше, чем могущество Кришны, которое творит все вселенные. Это любовь, которая есть у Радики, потому что Кришна всегда нам какие-то условия ставит. Он говорит в Писаниях, сделай ко мне несколько шагов, и я сделаю к тебе в два раза больше. Ну, это условие же, что-то нужно делать, а любовь Радики, она абсолютно без всяких условий. В этом и сила ее любви, в этом могущество ее любви. Some devotee asked to Narayan Maharaj, that what qualification we require to be close to Radha. What is my qualification? Преданные спросили у Нараяны Махараджа, какая квалификация нужна нам для того, чтобы быть близкими к Радхике, чтобы приблизиться к ней? Какая нам квалификация понадобится? It's only greed. Только одно вам нужно, это жажда. Да, да, Гуруда. Только жажда. But my greeds are in different direction, not one pointed for that is the missing point. Но что нам мешает? В том, что у нас есть жадность, жажда, да, но она направлена на многовекторная, она в разные стороны направлена, она не однонаправлена. И вот это то, что нам мешает. Okay. Right? Yes. So, read. Читаем commentary, the beginning of commentary, I think. Yes? What you like? Who will read? Gopinath or Suniti? I want to hear Suniti Didi. Suniti missing Didi. Her reading. Suniti Didi read.
Я говорю, кто будет читать? Мы начнем с комментария, потому что мы тогда даже не начали. И они говорят, мы очень скучаем, как Сунити читает, мы хотим ее послушать. One day listen kirtan from her. Very nice. Yeah. Однажды я слышал киртан, как она исполняла. Очень хорошо. Raja Gauranga, she sings so very nice. The first four, yes? Она пела Баджа Гауранга. Verse four. The commentary. Commentary. You already read the verse? Because somebody rang the bell, I had to go out. Yes? No. We're continuing. I think we should. The verse also. I think Gurudev, again, he will be stuck in this submission. In this meditation. So I constantly remember the foot dust of Sri Radhika, whose unlimited power instantly subdues even the supreme person, Sri Krishna. Oh, wow. that is the verse that Gurudev gets stuck. Who himself cannot be easily seen even by the greatest devotees. Like Lord Brahma, Lord Shiva, then I Shukadev Muni, Narada Muni, and Bhishma. Okay, Gurudev, you cannot speak anymore on this. Okay. Я постоянно кланяюсь пыли с лотосных стоп Шри Радхи. Ее безграничная сила покоряет даже верховную личность Шри Кришну, которого не могут увидеть даже величайшие преданные, подобные Господу Брахме, Господу Шиве, Шукадеве Муни, Нараде Муни и Бхишме. Четвертый стих. In this verse, Sripad is in his sadakavesh, his external consciousness as a male devotee of Shrimad Mahaprabhu. В этом стихе Шрипада, находясь в своей садакавеше, внешнем сознании преданного Шримана Махапрабху, glorifying the greatness of Sri Radha's foot dust. Прославляет величие пыли со стоп Шри Радхи. One may ask whether the word Purusha in the verse does not refer to Krishna's Purusha avatar Mahavishnu. Здесь кто-то может спросить о слове Пуруша из этого стиха. Это слово указывает на Пуруша аватара Кришну, на Махавишну. But the answer to this is that pure love of Govinda in the mood of Braja is only attainable on the strength of Sri Radha's foot dust. Ответ таков: чистая любовь Говинде в настроении Браджа достижима только силой пыли со стоп Шри Радхи. In the Brahma Sanghita, Krishna is also called Adi Purusha or Parama Purusha. В Брахма-самхите Кришну называют также Ади-пуруша или Парама-пуруша. In connection with his love alliances with the gopis. Что указывает на эту связь, на любовь, которую ощущают к нему гопи. Krishna's childhood pastimes were still slightly perceived by Brahma, Shiva and Narada. Брахма, Шива и Нарада незначительно наблюдали детские игры Кришны. But his romantic pastimes in adolescence were not seen by them nor by anyone else who identifies himself with his male body. Но его юношеские любовные игры были недоступны даже им, не говоря уже о ком-либо еще, отождествляющем себя со своим телом. Chaitanya Charitamrita states, only Krishna's girlfriends can into this, no one else. Chaitanya Charitamrita утверждает, никто, кроме подруг Кришны, не может войти в эти игры. The worship in Braj is one of pure sweetness. And поклонение во Врадже осуществляется в чистой сладости.
And those who worship Krishna in awe and reverence cannot attain him in Braj. И тот, кто поклоняется Кришне с благоговением, не может достичь его во Враджу. Again. There, the worship in Braj is one of pure sweetness. And those who worship Krishna поклонение во Враджу. Yes, go on. Поклонение во Враже осуществляется с чистой сладостью. Those who worship Krishna in awe and reverence, so in Vaidhi Bhakti, cannot attain him in Braj, because there he is the god of divine sweetness. Again. Снова повторю эту строчку. Now they know English by now. Now worship in Braj is one of the pure sweetness. And those who worship Krishna in awe and reverence cannot attain him in Braj, for there he is the god of divine sweetness. Поклонение во Враже осуществляется в чистой сладости. И тот, кто поклоняется Кришне с благоговением, не может достичь его во Враже, потому что там он Господь божественной сладости. Money, your question I'm giving. Yeah. What? Your question answer is this. One day you asked about this. This is two bhav. One is a sweetness, raga bhakti, and one is a vaidhi bhakti. You ask about that bhakti or one, what you say. Пран Пратиштха. Окей. Now I see about what question you are talking. Я спрашивала Гурудева про прана пратиштху, про то, что про становление божеств. Нужно ли это? Ну, согласна. Вот. И Гурудев говорит, вот здесь ответ на твой вопрос, что есть два настроения — вайди и рага-бхакти, да, правила и предписания, и настроение сладости. Yes, this also comes in the next verse. Kalyanamoni. Yes, yes, Gurudev. Он говорит, ну понимаешь теперь, в чем разница? Go on. One who worships Krishna spontaneously will attain Braj, and one who worships him according to rules and regulations will become the Lord's associate in majestic Vaikuntha. You see, посмотрите, разница какая. Тот, кто поклоняется Кришне спонтанно, достигает Враджа, но тот, кто поклоняется ему согласно правилам поклонения и предписаниям, становится спутником Господа на Вайкунтхе. Or, yes. If his mercy will happen, then he will go to Dwaraka. Если будет особая милость таким преданным, они будут в Двараку. Но не во Врадж, только в Двараку. Impossible. Невозможно. That Narayan Krishna, we will get it. Not present. Такие преданные получат не Враджендра Нандану Кришну, а Нараяну Кришну. Who killed the demons in Chaitanya Charitamrita, Adilila 4 canto, Krishna never killed, Vrajendra never, Nandan never killed any demons. И те, кто поклоняется Вайде, они получат Кришну, который убивает демонов. Но в читании Чаритамрите говорится о том, что Враджендра Нандан ни одного демона не убил. What he do? He instructed Narayan to do it. Что он сделал? Он поручил Нараяне сделать это вместо себя. If you believe this, then it's clear. If you not believe this, then Krishna kill all demons. What consciousness is there, you will see that.
Все согласно вашему уровню понимания. Если вы этому верите, значит, вы верите в то, что Кришна никого не убивает, что Он Господь любви. А если нет, то для вас, да, да, Кришна убил всех этих демонов. Many person concept is this. Krishna is one and part and partial of one Narayan. He is not a supreme personality. Narayan from Narayan. Krishna is coming from Narayan. Ram is coming. All avatars are coming from Narayan. But Krishnastu Bhagavan Swayam is in Srimad Bhagavatam. He is the creator of whole universe, even Narayan. This has to be clear, right? Yes. И многие даже считают, что Кришна — это всего лишь экспансия Нараяны, что из Нараяны исходят все аватары, и что самый могущественный творец всего — это Нараяна. Кришна? You understand? То есть все в зависимости от уровня понимания. То есть кто-то даже так думает. Для него, для них это, ну, истина. В Шримад-Бхагаватам говорится «Кришна ступа гаван своям». То есть для них это, ну, тоже они это, на это не обращают внимания, что говорится, что Кришна, он Бхагаван своям, да, изначально Бхагаван. Дальше читаем. Brahma, Shiva, Shuka, Narada and Bhishma are devotees of the later kind, so Vaikuntha devotees. And by them, Brahma, Shiva, Shuka, and Narada. Brahma, Shiva, Shuka, and Narada, Bhishma, являются преданными на Вайкунтхе. And they cannot perceive the sweetness of Govinda. You can read. И вы им недоступна сладость Говинда. But the great power of Sri Radha's foot dust easily controls that supreme person, Shri Krishna. Великая сила пыли со стоп Шри Радхи легко контролирует эту верховную личность Шри Кришну. Srila Thakur Mahashay Narottam Das Thakur says. Explain something. Explain something, Sunita. Sunita, объясните. Гурдев, я сомнение. Explain this, please. He has to. Actually, I was thinking when you were speaking about Giriraj, he has a different identities. We know Giriraj has different identities. You explain in one way, but I think also he's Girirani, so it's also Radhika. Because Giriraj, when the my spiritual senses desire grow, then we see he is not only Krishna, he is Radhika. He is there, and Radhika's eyes is looking to Krishna. So yeah. he is getting the all energy from Radhika Swamini to hold it. And he is holding that this way I can be very close to her. This without developing your sense, your spiritual sense, Govardhan, we will not enter in that Govardhan to develop our spiritual sense desire. It's not possible. So Govardhan is so merciful, it where is his stay, it gives Radha's Krishna. Radha Rani without Govardhan, he cannot keep it 7 days. Impossible person. And he said, Radhika, are tune kya uthaya, what you took one Govardhan? I carry always two Govardhan, and I carry also the who took the Govardhan. I also can carry that person
what you are proud of that you carry one Govardhan, you do big job. It's nothing you do. And you do it because I was supporting you, giving energy to you from my heart. Chai. That love makes you to keep it. You forget yourself and holding for me. That is the Gupta Leela. Govardhan, Parvati is giving more pastime in our life. Bringing more deep. Sorry, Gurudev, I need to translate. Devotees, they are waiting for translation of your beautiful words. Суньити, она сказала, мы вчера читали, там еще были про Говардан, про Шилограммы и Говардан Шилы. И она говорит, что я подумала, что ведь для нас Говардхана Шила — это же не только Кришна, это еще и Гирирани, да, не Гирирадж, а еще и Гирирани. Вот, и Гурудев стал объяснять, что, опять, да, значение Гирираджа, это Говардхана Лилы, что только Кришна, тот Кришна, которого называют Гиридхари, тот, кто увеличивает духовное желание, да, и что это именно Радхика помогла ему держать этот холм. И Радхика говорит, почему ты хвастаешься, да, что ты поднимаешь этот один, что ты поднял один раз один холм. Я всегда с собой ношу два очень тяжелых холма, да, имеется в виду ее грудей. Она говорит, я этим не горжусь, да, что я даже, хотя я даже более великая, чем ты, да, вот ты один холм подняла, я всегда с собой, у меня всегда есть два холма. И я еще и как бы, да, и, ну, и я этим не горжусь, да, и именно ее любовь заставляет Кришну поднять, дает ему силы, чтобы держать на мизинчике своей левой руки этот огромный холм, потому что он полностью забыл себя, когда Радика посмотрела из уголка глаз на него. И ее любовь, то есть она этим взглядом передала ему силу для того, чтобы он смог поднять этот Говардхан. Under Govardhan protection and increase your spiritual senses. If not, then the material rain, heat, water, fire, suffering, all will give you. And if you come inside me and develop your spiritual sense-desire, this Govardhan will give everything. Then you can see how what I am doing. I am holding this because of Radha. И Гурудев говорит, что это такая гупта лила, да, скрытая лила. И Кришна, держа этот холм как зонтик, он зовет всех и говорит, пожалуйста, спрячьтесь под моим зонтиком и увеличьте свои духовные чувства, увеличивайте свои чувства, иначе это дождь материальных страданий, да, материальных концепций, он вас, просто убьет, да, вы будете страдать под этим материалистичным дождем. Заходите под зонтик, увеличивайте свои, да, Говардхан, увеличивайте свои духовные чувства, и тогда вы сможете увидеть вот эту тайну этой лилы, да, и тайну, глубину нашей лилы с Радхикой. I'm holding because who increases his spiritual sense is that they are also putting some stick on that. They are also putting the stick on Brajavasis. They want to help me also. All they are helping to develop his spiritual self-desire and try to be protected under the spiritual light. Umbrella of God. Вот эти
пастухи, которые присутствовали под Гавардханом, они все выставили свои палки вверх, они хотели помочь Кришне держать этот Гавардхан. И таким же образом те, кто желают развить свои духовные чувства, они тоже помогают. Они помогают, они находятся в этом настроении, да, помощи вот этого зонтика любви, да, зонтика духовной любви. Да. This is Rahasya Gupta pastime behind the meaning of. Это Рахасия, это такая скрытая. Это глубокий смысл Гавардхана. Давайте дальше. The great power of Radha's foot dust is easily controls the Supreme Person Sri Krishna. And Srila Thakur Mahashaya Narottam Das is singing about this. И сила пыли со стоп Шри Радхи легко контролирует эту верховную личность Шри Кришну, и Шрила Такур Махашай поет. Радика Чаранарина Бушана Кориатан Амрасе Пабегири Дари Радика Чаранашрая Экаресе Махашайо Tare moya guliha. Yeah. If you decorate your body with Radhika's foot dust, you will easily attain Giridhari. I praise that great soul who takes shelter of Radhika's lotus feet. Если ты украсишь свое тело пылью со стоп Радхики, то ты легко достигнешь Гиридхари. Я прославляю ту великую душу, которая приняла прибежище лотосных стоп Радхи. The only means, the only way to subdue Sri Krishna is love and devotion. You see, love. Есть один способ подчинить Кришну — это любовь и преданность. Love means what? He creates all universe. But what he not все миры. Can create, love he cannot create. Но что он не может создать? Он не может создать любовь. Go to supermarket. Ask create, see in any world, love is easy to find, impossible. When we Он сотворит для нас все. Wound up baby, we pray to the God, I am in the black darkness, I have no food, only I am living with the past. And shit and pus and blood. Oh God, please take me out. I will pray for you. I will only think for you, pray for you. Remove from this suffering all the baby who is in the womb of mother, they pray like this. Please take me out. Господь сохранил, создал все для нас, но любовь не так-то легко найти, да? Любовь невозможно купить. И ребенок, находясь в чреве матери, он всегда молится о том, что я так страдаю, Господь, пожалуйста, ну, позволь мне выйти наружу, избавиться от этого вот страдания, в котором я нахожусь. And four, five months. You will see baby just smiling without reason. Without he is crying without reason. Why? Because when he see God, he smile, and when he knows, he cry, and slowly, slowly he start forget. И вы можете увидеть, как в 4-5 месяцев. Ребенок, он плачет и смеется, да, без причины. Почему? Потому что он смеется, когда он видит Господа, и плачет, когда его не видит. И потом он начинает забывать его, когда растет. Eating food like this and mind changing.
rockets. So we come for this and we forget to do this, we forget to love it. This is the nature of the soul, to love his savior. It's the nature of the baby to love his mother and father. When the baby grown up, he forget papa and mama. Then he find his lover and he forget all the family. This is the nature of the... Такова природа души – любить своего Спасителя. И такова природа ребенка – любить свою маму, любить папу. Но потом он начинает питаться, да, неподходящей пищей, и начинает забывать об этом. Так же, как ребенок, когда вырастает, он забывает свою семью, он находит себе супруга и полностью может забыть о папе, о маме. Ну, такова природа. In the nature of the soul to serve, devotion means service, action. Природа души — это служение, это действие. The nature of soul, how? From the childhood, you see. The baby shucks the breast of the mother, is also mother's service he's doing. Mother also feel happy when he shucks the breast milk, because too full up. Mother also relish when the baby drink the milk. Seva or not? Seva. Only. Вы можете увидеть, что ребенок даже, ну, что природа служить, она присуща душе. Даже маленький ребенок, когда он сосет грудь мамы, он совершает служение, потому что материнская грудь, она настолько переполнена, что от молока бывает даже болит. И ребенок помогает маме, облегчает. И мама тоже чувствует радость, когда она кормит. Going to school to fulfill the desire of mama and papa, all his service. He don't want to go, but he has to go because father, mother want. Ребенок ходит в школу, чтобы порадовать маму и папу. Это разве не служение? Конечно, служение. Он ведь туда не хочет идти. Идет только за мамой и папой. Again, I go to the job to earn money to maintain family. You see, all service. It's the nature of soul to be always in service. But in this service, we forget the highest service, what I promised when I come out from the womb. That. Смотрите, природа души это служить, потому что когда ребенок заканчивает школу, да, он, ну, и учебу, человек начинает работать, чтобы поддержать семью. Все это служение, но мы в этом служении, которое беспрестанно даже в материальном мире есть, мы забываем про наивысшее служение, то, о чем молился малыш, когда он был в утробе, да, то, кому молился ребенок. Is to taking money and working for you, and one service without taking money. I want to serve to you. Two types of service. Есть два типа служения: это зарабатывать деньги, тратить для тебя, и второй тип служения — это без денег. What is the highest service? Одно наивысшее служение. That is бескорыстно. No, the devotion and love is the nature of the soul. It's nature. We don't accept the soul, so we don't forget this idea. We so much believe in my false ego that we not recognize this. It's a nature. Unity is the nature, God gifted. И именно бескорыстное служение называется преданным служением. И это наша природа, то есть это нам Господь ее дал, и это всем очевидно, пока не включается это сильное эго, которое просто перекрывает весь разум, и мы даже забываем о своей природе, которую нам Господь даровал. One day, Uddha, by some, he has a book,
I like so beautiful line that you say, without feeling, the person is no living person, no living dead person, right? Dead, right. No living. You remember that? I like it. So I'm searching that. Without feeling is no living. Гурудев однажды прочитал в книге, что без чувства нет жизни. Очень красивая строчка. Мне понравилась. No living. If you, I use it, I keep it. The moment it will crack and it's not usable, what you will do? Garbage. Throw. Yes. So this happening. Гурудев говорит, что без чувств нет жизни. Без чувств человек является мертвецом, то есть как вещь. Вот у меня есть кружка, и я, пока она мне полезна, я ее использую. Но как только она сломается, я ее тут же выброшу в мусорку, потому что в ней нет жизни, она бесчувственная, это просто предмет. Да? То есть без чувств мы становимся как предметы неодушевленные. So we want to live in the no living feelings. And this is bigger circle is happening. And that is what you said. But feeling grows our spirituality. And devotion and love make the spirituality. There is nothing. Many books you read, all three things will come on and off. Gurudev, sorry, interruption in internet. Can you repeat, please? Feeling love and service. Only this thing will come. And one more, mercy. Нужны чувства, милость и любовь. И только это важно, да, только это нужно нам. У меня просто помехи, я вообще тут порой ничего не слышу. That is Raga Bhakti base foundation. You want to be Raga Bhakta, you have to live in feeling. You want to be base of Raga Bhakta, you have to be loving. Many will say bad to you, and this is the test for you that you not become upset with that. Because if you are Rag Bhakta, Radharani is testing you that you are Rag Bhakta or not. So she creates someone that he become very angry and envy to test you how much you have a tolerance. Radharani, tolerance is mercy of Radhika. Right or not? Yes, she is the most tolerant. So he is checking my dasi is tolerant or not. If it's not tolerant, maybe something is not for my manjari. This is the beauty of Radha Dasya. There is no very always test is going on, and how you act in that test. Гурудев говорит о том, что нужно определиться, где ты хочешь быть, где ты хочешь жить, да, в этом фундаменте или все-таки в здании, которое, сверху построено, что Рага Бхакти — это вот и есть вот это здание, это чувство, жить в чувствах, не быть вот этим бесчувственным стаканом, предметом. И Гурудев говорит, что Радика нас всегда тестирует, она всегда тестирует своих служанок, да, своих манджари. Она может посылать вам людей, которые вам будут завидовать или говорить вещи, которые вам неприятны. Они могут вам говорить какие-то злые вещи, но вы не должны вести себя плохо по отношению к таким людям, потому что иначе вы тест просто не пройдете, да, вы не будете двигаться к Рагануге, да, вы не сможете двигаться к настроению манджари.
И это красота Рададаси, когда Радика тестирует тех, кто хочет стать ее служанками, вот такими вот вещами в жизни. And one is service, you see service. And when you are in service, mercy you always want to be. Если вы хотите жить в служении, то вы всегда будете жить в милости. Если вы занимаетесь служением, всегда будете жить в милости. Servant can live only by mercy. Потому что слуга живет только по милости. Result-oriented, not first. Mercy-oriented. Слуга не живет каким-то расчетом, да, и своими усилиями. Слуга, он только зависит от милости. So, the Upanishads say, the limit of love is called Mahabha. Панишады говорят, что высшая стадия любви — это Махабхава. And Chaitanya Charitamrita says, prema gradually grows into sneha, man, pranay, rag, bhav, and mahabhav. Chaitanya Charitamrita сказано, что према постепенно вырастает в снеху, ману, пранаю, рагу, бхаву и махабхаву. The highest stage of prema is mahabhav, and goddess Radha is the very form of that Mahabhava. Высшая стадия према — это Махабхава, и богиня Радхика — единственная форма этой Махабхавы. Jai Ho! Innumerable streams of the honey of Mahabhava flow from Sri Radhika's lotus feet. Бесчисленные капельки меда Махабхавы стекают с лотосных стоп Шри Радхики. Therefore, it is understandable that Krishna is fully controlled by the dust of her lotus feet. Из этого ясно, что Кришна полностью контролируется пылью с ее лотосных стоп. Чираджива Госвами has written in his Bhakti Sandarbha, the more prema you have, the greater you are. Шрила Джива Госвами пишет в своей Бхакти Сандарбе: чем больше премы у личности, тем более она велика. And Sri Vishwanath Chakravarti Thakupad writes, although there are unlimited varieties of love, they can be classified fourfold according to their amount. И Шрила Вишванатха Чакраварти Пад пишет: хотя существует безграничное разнообразие видов любви, они делятся на четыре части согласно их характеру. The ordinary practitioners have atomic amount of love. Обычно практикующий имеет атомарный вид любви. Devotees like Narad Muni and others have love in greater or lesser amounts. У преданных, подобных Нараде Муни, любовь может быть больше или меньше в количестве. And the people of Braj, of Vrindavan, have great love of Krishna and Sri Radhika. Жители Вриндавана обладают еще больше любовью к Кришне. And Sri Radhika, the queen of Vrindavan, has the greatest love. А Шри Радха, царица Вриндавана, наделена величайшей любовью. Naturally, therefore, she also controls him to the greatest extent. В действительности, только она в наивысшей степени контролирует его. When Sripad says, Radhika charana renu anu smarami, I constantly remember Radhika's false footas, he aims at Astakalin Lila Smaran, 24 hours a
meditation on Radha and Krishna's daily pastimes. Затем Шипада говорит: я постоянно кланяюсь пыли со стоп Радики, и он имеет в виду Аштакалия Лила Смарану или круглосуточную медитацию на Ширадику и Кришну и их ежедневные игры. This is the main item of Raganuga Bhakti or spontaneous devotion. Это самый главный компонент Рагануга Бхакти или спонтанной преданности. I want to ask you something in this Gurudev. Хочу спросить, вот поэтому вопрос задать. Yes, ask. Because I have learned so much in this regard from you. That to remember means not only to remember a lila and to like you have to push it in your head. Я вас много уже спрашивала на эту тему, поэтому еще хочу уточнить. Ведь памятовать значит не просто брать лилу и засовывать ее силой себе в голову. I want to share Gurudev with you. I don't know if you remember, but many years ago when I was together with Gaura Sunda in Monge Mandir. Хочу поделиться, вспомнила. Мы много лет назад были с мужем, с Гаурасундарой в Мунгер-Мандире. I became very angry one morning and I rushed to your room and you were also down in the cave. You was angry? Sunita, I was very angry. I came in this angry mood to Gurudev. Angry. Однажды я очень рассердилась как-то с утра и спустилась вот в это подземелье Гурудева, его подземную комнату в таком очень суровом, гневном настроении. And I was complaining to you, Gurudev, about my husband. И я начала жаловаться на своего мужа, вам, Гурудев. And I said, I cannot even get up early. He wants to sleep. And how can I make my Gayatri mantras? And how and this and that. I was very upset because I was in Vrindavan. I had different desires. It happened like this. Then him. И я начала жаловаться Гурудеву, говорить, ну что такое, вот я наконец-то во Вриндаване, ну мой муж спит так много, я не могу встать, он не может подняться рано, поэтому портит все планы, я даже Гаятри повторить не могу. And then you listen to what, oh, and he said, oh, there are some obstacles. Гурудев сказал, ой, какие-то у тебя препятствия. And then you gave me a... But when you said there are obstacles, Gurudev, you were in the mood of a gopi, of Srimati Radhika, like that. I felt your mercy in a different realm. И когда я к вам это все рассказала, то я увидела, что вы находитесь как бы не здесь, в какой-то другой реальности, и медитируете на Вриндаван, и вы находитесь в настроении гопи, в настроении служанки Радхи. And then you give me the chandan on my forehead, you give me, oh, and you said, oh, now, wait, I will help you. And you will give me the chandan on my forehead, it became very cool. И Гурудев сказал, подожди, я сейчас тебе помогу. И он взял ароматный вот этот чандан, охлаждающий, и Сунити, он голову украсил. Чандан и охладил. И он взял маха-гирлянду, маха-прасадную, и поместил Сунити на шею. And then it became my whole body and my whole mind and my whole consciousness was so cool. И это настолько сильно охладило все мое тело и все мое сознание. And at the same time, Gurudev, I literally felt you were speaking to me from a completely different realm than I was coming to you. И тогда в чем мое осознание было, что я пришла к вам совершенно банальными вот этими мирскими вещами, а вы находились не здесь, то есть вы были в духовной реальности в это время. And I don't want to make a short story too long,
But these things, they are also the Lila Smaran, because you were actually interacting with me from the point of, you know, Lila, actually, from the point of the spiritual realm. Не хочу затягивать эту историю, просто что этим хотела сказать, что ведь это Лила Смарана не только, когда мы памятуем, да, вот Лилу, а вы общались со мной, находясь в этой Лиле, то есть находясь so своего духовного about, я. When we speak about remembering the Lila, it's not only that we have to hammer and to press ourselves to come to what Radha and Krishna are doing at the moment. That was my understanding for a long time. И тогда я поняла, что вот эта Лила Смарана, это не значит, что мы молотком себе вбиваем то, что, ну, по расписанию, что Рада и Кришна делают в определенный час своих лил. Das Babaji is one place writing by pressure, when you Lila Smaran is also by devotee. Acha, yeah, he is also writing it here. It comes in these lines. I just want to share, because this experience was very special and I will never forget, because you were, because you had another consciousness and you took me from my human experience of frustration, you took me into the service of, the feeling of the service of Srimati Radhika. I can say this. Гурудев говорит сейчас, шокирующие будут вещи, что Лила Смарана, Анандадас Бабаджи говорит, что если Лила Смарана происходит, что вы себя заставляете, да, себе вталкиваете в голову эти лилы, да, эти знания, то это Вайди Бхакти. И Сунити говорит, что это для меня вот, ну, то, что произошло тогда, это стало, не забудется никогда в жизни, потому что я увидела, как вы вытащили меня на этот... на вершину сознания, да, духовного, то есть вы меня к себе подтянули, и вы находились как бы, ну, не здесь. And that was like a, this happened a few times when I could catch what you really give and shifting to another kind of consciousness, and of course this is also the mercy of Vrindavan and like a gopi in Vrindavan, let's say like that. И я хочу сказать, что несколько раз от вас получала такие подарки, которые могла уловить, могла поймать. И это, несомненно, была милость Вриндавана, милость Гопи Вриндавана. But I pray it sometime happens. I want this permanently. It happens. So I pray to Vaishnava. It sometime happens, sure. I agree. But it should still 24/7. That is my prayer. Гурудев говорит, что sometimes да, со мной это, конечно, I come to my bodily consciousness and do mistakes also. This is happening. Он говорит, да, это иногда случается. Я хочу, чтобы это было постоянно. Я молюсь всегда, когда выхожу из этого состояния, молюсь, чтобы это продолжалось, да. И когда я нахожусь в телесном сознании, я могу совершать ошибки, да, это случается. Yes, that Gurudev, that is your humility. But I just remember you putting on this chandan and giving me this. I feel like Nitai Pada Kamala Koti Chandra Shushutal. И когда я к вам прибежала, такая взволнованная, вы просто поместили этот чандан мне на голову, гирлянду, я себя почувствовала как вот как баджане Нитай Пада Камала, да, что охлаждающие стопы Нитая. Меня and I feel like привили. Radhika herself is giving this cooling, you know, confirmation to my heart. Don't worry, everything will be okay. Don't worry. Тогда мне показалось, что сама Радика сказала: не волнуйся, все будет хорошо. То есть сама Радика мне поместила гирлянду на шею, успокоила меня. So for myself personally, Gurudev, this realization was a very, very deep. Because I realize that the smaran or the remembrance is not only in the verses, not in the lilas, it's just like in the daily life to give us this feeling of Vrindavan,
and to live in Vrindavan, really in Aprakat Vrindavan. That is my realization that I just want to share. Я хотела поделиться этим осознанием, что тогда я поняла, что медитация — это наш такая лилу, это не только заучивание стихов, это наша повседневная жизнь, когда мы вдруг в своем сердце, в своем сознании начинаем чувствовать себя как во Вриндаване, начинаем проникаться этим сознанием в нашей вот, ну, самой рутине, вот этой, в нашей обыденности. Вот, вот это мое сознание, которым я хотела поделиться. Говинда Махини, Суните, плиз. Один вопросик маленький. Вот. Да. Говинда Махини, ну то есть я понял, что вопрос Суните был в том, что пока у нас нет, ну, спонтанности, да, естественной, то как бы что нам делать? Да, как нам быть как практикующим? То есть как бы с помощью ума это делать? Да, ну как бы. Radha Govinda Prabhu is asking, what should we do if we don't have these spontaneous feelings yet? What should we do? How should we practice if we are not spontaneous, not natural yet? We can cry for it. That's what I do. Можем плакать, за, чтобы достичь этого. It's a mercy. It is not. It's unexpected mercy when these things happen. They come and go at one level. Это такая милость, которая приходит и уходит, когда сама пожелает. То есть мы не можем это запланировать или сделать это, ну, чем-то запланированным. Gurudev, what do you say for this question? Okay. It's depend upon the mind where is living. My mind. Это зависит от того, где ваш ум живет. Like a one mother who has a small baby, he do the all work home, all cleaning, cooking, everything, talking, everything, but her mind is always with the baby. Это как пример мама, у которой есть малыш, и она занимается всеми делами по дому, она может чистить, готовить, убирать, но она всегда держит своего ребенка у себя в уме. The attachment of mother makes her to think always to the baby. That attachment has. Почему так происходит? This attachment. Почему так происходит? Она его любит. Это привязанность делает нас однонаправленными. Привязанность и любовь. One thing, they say meditation goes through closed eyes, right? That can meditate. And I say, no, meditation also goes with the open eyes. Многие говорят, медитация — это закрытые глаза. А я говорю, что нет, медитация с открытыми глазами. And meditation is going on. No need to open eyes. When you open your eyes, then meditation gone. Radharani is telling why the creator make my eyes, why it's blinking, blinking. Creator, why you do this blinking? I want to open eyes to always meditate. И Гурудев говорит, что я говорю, что медитация должна быть с открытыми глазами. Зачем закрывать глаза, если нам наоборот нужно распахнуть глаза, как Радика, которая проклинает Творца, который сделал ее веки мигающими, моргающими. Она говорит, нет, я хочу всегда, всегда быть в этой медитации, всегда созерцать. As for attachment, meditation goes naturally. Sorry, I didn't catch the word. As for attachment, attachment.
how deep attachment closeness. Сколько глубока любовь. That настолько... Now you check with your temperature thermometer where is my attachment, where is my very deep. Гурудев говорит, что где наша привязанность, там наша медитация. Теперь, говорит, возьмите градусники и измерьте, скажите себе, да, измерьте, где находится ваша привязанность и любовь. Соответственно, там и медитация. Right or not? Suniti, right or not? Я прав или нет? It's mercy also of Raganuga Vaishnava, who are already in that meditation. And the desire for that, I can say that. Desire and association and mercy. All, not only Raga, all Acharyas and Vaishnavas, mercy is important. Everyone. Суните, как говорит. Only in love relation. I personally feel when you look with the come heart. Closer. I can hear very good. Okay. I personally. Суните сказала, что. Sorry, can I translate first? Sorry. Суните сказала, что я считаю, что нужна милость Вайшнава, того, кто уже находится в этой любовной медитации, кто уже однонаправлен. Нужна очень сильная жажда к этому, да, наша жажда и милость такого Вайшнава и общение такого Вайшнава. И Гурудев говорит, не только этого, не только милость Рагануга Вайшнава, а вообще любого Ачарьи, вообще любого Вайшнава. Вот. Sorry. Yes? Yes, Raghunath Prabhu, yes. Okay, I personally feel when you look with the heart. Я чувствую, что если вы смотрите сердцем. It doesn't matter if your eyes are open or closed. Неважно, ваши глаза закрыты или открыты. Because you have another vision. It has nothing to do with this. Потому что у вас другое видение. Оно не имеет ничего общего с материальными глазами. Раде, раде. Джайо. Джай, раде. Джай, джай, раде. So beautiful. Yes, and now we have also this, what you said, Gurudev. One should not... О чем вы говорили? One should not remember these pastimes according to a regular schedule. This is a dead and stale practice. Очень важно, здесь говорится, да, Ананта Дас Бабаджи говорит, человек должен пытаться помнить эти игры, так, а нет, он не должен помнить их согласно какому-то, каким-то правилам, иначе это все будет мертво. The experience must be spontaneous. Yeah. Переживания должны быть спонтанными. An example is given hereby. One of the most famous Vaishnava saints in recent history was Sri Krishna Das Babaji. И один из наиболее известных святых вайшнавов цитировал историю с участием Шри Кришнадаса Бабаджи. He was also called Siddha Baba, a saint who had attained perfection. Его также называли Сидха Баба или святой, достигший совершенства. And he lived in the town of Govardhana in the 19th century. Он жил в городе Говардхан в 19 веке. One day a devotee came to him crying. Однажды к нему пришел преданный со слезами на глазах. When Baba asked this devotee why he was crying, the devotee said, "Today I could not do any bhajan." Когда же Баба спросил, почему тот плачет, Бхакта ответил, сегодня я не смог совершать бхаджан. For the devotional practice. In the morning time I mentally put a ring on Srimati Radhika's right hand. Утром в уме я одевал кольцо на правую руку Радхики.
But I became so absorbed in the sweetness of her hand that I could not take my mind away from it anymore for the rest of the day. Но я так погрузился в сладость ее руки, что не смог оторвать свой ум от этого целый день. Although he was supposed to proceed in his service according to the schedule of Astakalila Lila Smaran. И несмотря на то, что он должен был следовать какому-то расписанию вот это Аштакалия Лила Смарани. Baba was very pleased and he told the devotee, "Today you have really done bhajan." Но Баба был очень доволен им и сказал ему, сегодня ты на самом деле совершал настоящий баджан. This is called anusmaran or constant remembrance. Это называется анусмарана или постоянное памятование. A devotee who has constantly practiced smaran or remembrance can gradually attain such a condition. Преданный, постоянно практикующий смарану, может постепенно достичь такого состояния. The Gaudiya Vaishnavas practice devotion internally by remembering the transcendental pastimes of Sri Sri Radha Krishna and or Sri Chaitanya Mahaprabhu. Гаудия Вайшнава внутренне практикует преданность, памятуя трансцендентные игры Шри Шри Рады Кришны и Шри Чайтаньи Махапрабху. And externally by hearing and chanting about these pastimes. А внешне они слушают и повторяют об этих играх. So they are, I want to repeat this again, the sentence. The Gaudiya Vaishnavas internally by remembering the transcendental pastimes of Sri Sri Radha Krishna or Chaitanya Mahaprabhu and externally by hearing and chanting about the pastimes. То есть внутренне вайшнавы практикуют преданность, памятуя трансцендентные игры Рады Кришны и Махапрабху, а внешне слушают и повторяют эти игры. Thus, at the time of death, they may be able to enter into the Lord's eternal pastimes. Поэтому во время смерти они будут способны войти в вечные игры Господа. So, Gurudev, this is actually also stressing at the time of death, but our experience and what you always tell us is also that we should not wait until the time of death because it can happen at any moment, right? Здесь указано, ну, как бы на то, что это во время смерти, да, после смерти, но, Гурудев, вы всегда говорите, что не нужно ждать смерти, нужно делать прямо сейчас, потому что непонятно, когда смерть придет. Right. We have to careful what we will practice now, it will come to my last life. Нужно быть очень внимательными к тому, что мы практикуем прямо сейчас, и не ждать своего последнего дня. Gurudev, maybe you can also be so merciful to us to share something of your experience with your Baba, how he was helping you to remember and be in smaran all the time. Maybe you have a little pastime of this. Может быть, вы поделитесь, как ваш Гурудев, Бабаджи Махарадж, он вас наставлял в смаране. Смарана, I feel the mercy of him. Я чувствую его милость. By his kripa, change my life. Я чувствую милость, как его крипа изменила мою жизнь. And how he developed my greed for this mercy and service. Always with his kripa. I am surprised when I see this. All what is happening in my life, I see still is in his protection.
still am я protected очень... by him. Гурудев меня всегда защищает, я очень, ну, удивлен, когда вижу, какие результаты у меня есть, потому что это все милость моего Гурудева, я его чувствую постоянно, да, и всегда нахожусь в потоке его милости. Every moment of life I'm learning. Like каждую минуту своей жизни я учусь. And I relish this learning, beautiful. И я наслаждаюсь этим обучением, потому что это прекрасно. This is the mercy that is always with me, that I can be like a student with him. Он всегда со мной, я всегда чувствую себя учеником. Тогда милость приходит. I wanted to ask you, Gurudev, when did he move to Monga Mandi and how many years you lived with him? Когда он переехал в Мунгер Мандир, сколько вы с ним жили вместе? С Радха Говинда Дас Бабаджи Махарадж. He moved in 75. Он переехал в 75-м. And I live with him up to 80. Up to now, 89. Still I'm. So physical body was 80, but still I'm with him. Never divers. Now you count the time. Yeah. 75 up. Yeah. В 80-х Бабаджи Махарадж физически ушел, но я чувствую, что я до сих пор с ним. То есть я всегда чувствую, что я с ним. Шестьдесят четыре года он в Мунгер Мандире. Получается. And what is happening? All is happening because of this mercy. Все здесь происходит только по его милости. Nothing is my own. Я никаких усилий не прилагаю. I travel 20 years by his grace. По милости я путешествовал 20 лет. Not to travel because I have 10 years. He said that last time of your life you will do bhajan. This was my desire. So he stopped me. Потом он остановил меня от путешествий. Он сказал, что ты должен совершать баджан во Вриндаване. Он предсказал это, что последние десятилетия своей жизни ты будешь совершать баджан. Во Вриндаване никуда не уезжай. I forget in traveling and I start liking that. He make me big hammer and slap and he said, time is over, come back, stay in Vrindavan. Тогда он будто бы дал мне пощечину, остановил меня от путешествия и сказал, все, время закончилось, пришло время ехать и оставаться во Вриндаване. И я полюбил то, что я не путешествую. Я очень счастлив. All is happening, beautiful. Gopinath is helping.
Mangala Arati helping my brother. One very nice name come to me. Всем мне помогают. Это Гурудев через этих преданных помогает, через Гопинатха, Мангалара и других прекрасных преданных. Рагу. Рагунат не айрисен ин вилатко самаджири. Имя Рагу. Мы вчера читали, там Рагунатху назвали Рагу. Красиво. That's beautiful, Рагу. Sounds so sweet. Рагу очень мило звучит. Yesterday I listened this name. Вчера услышали это имя. Rupa Goswami. Рагу. Рагу, yes. Чайтанья Чайтанья. Да, это в Чайтанья Чаритамрите, так Рупа Госвами сказал Рагу. All day I hear. But few. Beautiful. Before was many, but it's okay. But few, but beautiful. Раньше было много преданных в Мангер-Мандире, было хорошо, но теперь стало мало, и это прекрасно, красиво. Гурудев говорит. Many likes to come, but Karuna, I don't know. Not like that to come. He's also beautiful. Многие хотят приехать, но из ограничений коронавирусных это сейчас невозможно, и это тоже, тоже хорошо. В этом тоже есть прекрасное. Время подошло к концу. Yes, Gurudev, you know, this coronavirus, all these things, but because of this, we become more closer than we used to be, right? With you, all of us. It is a mercy. Everything is a mercy, you know. Все милость. Я сказала, что благодаря этим ограничениям мы даже еще ближе стали, чем были, потому что раньше мы так много не общались с Гурудевом, все мы.